И вот так вот у всех, кто занимается декоративной штукатуркой. Они постоянно делают разные образцы. Сейчас я делал один образец, занимался, тренировался, венецианская штукатурка под мрамор, да. Второй делал вот такой вот образец под мрамор. Просто тренировался. Но потом приходит заказчик и хочет сделать точно такую же венецианскую штукатурку на камине. Меня зовут Роман, канал Red Decoration. И сейчас мы посмотрим, как я делал этот камин. Когда я пришел на объект, камин, естественно, уже был готов, вышпаклеван, но видно небольшие недостатки. Поэтому я нанес один слой в белом цвете венецианской штукатурки, и на втором слое я начал прорисовывать пятна серым цветом венецианской штукатуркой, наносил их шпателем там, где будут такие типа имитации мрамора. После того, как вот эти вот пятнышки, которые я поделал на камине, подсохли, закрепились, я в промежутках нанес белый слой венецианской штукатурки и полностью весь камин нанес третьим слоем в белом цвете венецианскую штукатурку на сдир. После высыхания получился такой вот камин. И приступил к раскраске. Сделал шаблон из бумаги, имитация прожилков, и аэрографом черным цветом с легким напылением начал раскрашивать камин. Ну, немножко увеличу вам. Посмотрите, как получается при работе. Вот сейчас реальный процесс без ускорения. В принципе, разрисовал я камин где-то так часа за 2. Да, на видео я вам не показал, что я где-то на прожилках добавлял после серого еще немножко коричневатый, такой рыжеватый оттеночек, чтобы немножко приукрасить и добавить цвета этому камину. После рисования прожилок получилось как-то вот так вот. И мне осталось нанести только воск. Воск я брал Cera Antica Veneto Extra, нанес его валиком, разгладил и после высыхания отполировал полировальной машинкой. Естественно, после себя убираем защиту, клееночку, чтобы не испачкать потолок, стены. И нам остается только посмотреть, как получился наш камин. В принципе, получился очень достойный, красивый камин, имитация мрамора. Работал я материалом Петро Лючидо. Ссылочку, как всегда, на эту венецианскую штукатурку оставлю в описании к этому видео. А на сегодня у меня все. Спасибо вам большое за просмотр, всем вам удачи и добра.